Всем привет! Сегодня на канале история, от которой у любого автовладельца волосы встанут дыбом. Человек купил Geely Coolray, доверился дилеру, а в ответ получил... Нет, не помощь. Получил старую деталь вместо новой и официальный ответ, что стук в подвеске – это, оказывается, норма. Как такое вообще возможно в 2024 году? Сейчас разберемся. Расскажу о своем Geely Coolray. Решил разобраться с подвеской своего автомобиля, так как с приходом сильных морозов появился стук слева спереди на мелких кочках. Записался к дилеру и покатался с инженером по гарантии. Он все стуки услышал и предположил, что это стойка стабилизатора. Загоняет машину на подъемник и проверяет. Все живое. Выходит мастер и предлагает поменять амортизатор, так как к остальным элементам претензий нет. Согласился я, и, что характерно, не без внутреннего достоинства. 20 лет в ремонте дают человеку особое спокойствие, почти буддийское. То самое, которое вырабатывается не медитацией и не чтением правильных книг, а многолетним созерцанием того, как мороз делает за тебя всю диагностическую работу. Честно и без лишних слов, вытаскивая наружу все, что металл и резина предпочитали скрывать в тепле гаража. Выехал из ремзоны. Тишина. Вот именно та тишина, которой веришь и которой не доверяешь одновременно. Потому что любой опытный человек знает, она временная, она до утра. Утром, между тем, расставило все по местам. Стук вернулся. И вернулся хуже, с той характерной настойчивостью, с которой неисправность как бы говорит тебе: ну что, не верил? Снова дилер, снова катание по кочкам вдвоем с инженером. В некотором роде ритуал, знакомый каждому, кто хоть раз пытался объяснить постороннему человеку, что именно и где стучит в его машине. Инженер предположил брак амортизатора. И я, как человек, читавший про опорные подшипники больше, чем это полезно для душевного здоровья, надавил на замену опор. Все это, собственно, и есть та развилка, которую проходит каждый автовладелец рано или поздно. Момент, когда ты перестаешь просто соглашаться и начинаешь настаивать. Не из вредности, а из той усталой компетентности, которая накапливается годами и которую никакой официальный сервис не в состоянии ни присвоить себе, ни отменить. Я настоял, и меня, что характерно, услышали. Пока. Сомнение – это, между прочим, самое честное, что может случиться с человеком в сервисе. И когда оно наконец появилось у мастеров, я почувствовал что-то похожее на облегчение. Не одинок, не выдумываю, не тот странный клиент, который приходит жаловаться на звуки, которых нет. Они предложили поменять опоры местами, и в этом жесте была своя логика, своя инженерная поэзия, когда вместо замены пробуют перестановку. Как будто детали нужно просто познакомить заново. Выгнали машину из тепла. Тишина. Разумеется, тишина. Утром стук вернулся слева. И вот тут я сделал то, что рано или поздно делает каждый, кто 20 лет провел в гараже. Загнал машину к себе, снял колесо и посмотрел своими глазами. Потому что есть вещи, которые не объяснишь на словах, но которые сразу становятся очевидны, когда держишь деталь в руках. Маркировка на левом амортизаторе расходилась с правым настолько, что это было уже не технической тонкостью, а собственно диагнозом. Дата производства – сентябрь 23 года. 2,5 года горизонтального хранения, где-то на складе, в темноте, в неподвижности. Понятно, что я приехал снова. И на этот раз инженер вышел с тем особым выражением лица, которое в постсоветском сервисе означает одновременно и признание, и усталость, и легкое удивление от того, что клиент оказался настойчивее, чем предполагалось. «Брак», — сказал он, и это слово прозвучало почти торжественно, как будто поставить диагноз уже само по себе являлось решением проблемы, финальной точкой истории, хотя любой понимает, что это была только запятая. Вчера позвонил инженер, и голос у него был такой, каким сообщают не плохие новости, а нечто принципиально иное.
Решение, принятое где-то высоко, далеко, людьми, которые никогда не слышали этого стука, и, что характерно, слышать не собираются. Джилли не признает это неисправностью. «Подвеска», — сказали они, — «работает нормально». И в этой фразе было столько корпоративного спокойствия, столько отполированного равнодушия, что я на секунду даже залюбовался. Вот именно так должно быть выглядит бюрократия в чистом виде, без примесей и извинений. Между тем, логика, которую мне предложили принять, была следующей. 35 тысяч километров без стука – это норма, и стук после 35 тысяч – тоже норма. То есть норма у них охватывает все пространство возможного, как советский план, который выполнялся при любых обстоятельствах, и когда выполнялся, и когда нет. Я 20 лет занимаюсь ремонтом, я держал в руках этот амортизатор, я видел дату на маркировке. И все это, по версии производителя, не имеет отношения к реальности. Впечатление от Geely Motors испорчено. И я употребляю это слово «испорчено» совершенно сознательно, потому что речь идет не о злости и не о разочаровании, а о чем-то более тихом и в некотором роде окончательном. Как портится доверие? Медленно, необратимо, без драмы. Просто в один день обнаруживаешь, что его больше нет. И на месте, где оно было, теперь только эта фраза. Нормальная работа подвески. Если хочешь увидеть Coolray в деле, жми на тест-драйв. Там он едет по-настоящему, на живой дороге. Рядом найдешь еще один отзыв владельца с реальным опытом эксплуатации. А весь плейлист по Coolray поможет собрать полную картину перед покупкой. Подпишись и включи колокольчик, чтобы ничего не пропустить.